В ванной больше не нужны громоздкие полки и ниши. Достаточно тонкой полки толщиной всего 2 сантиметра. И она будет выглядеть современно и легко. Хотите стеклянную перегородку в душ? Сделайте с подсветкой. Светодиодная лента вставляется прямо в профиль под плиткой, главное взять влагозащищенную. А чтобы спрятать ёршики и держатели, используйте потайные лючки. Это избавит от визуального шума. Хранение можно организовать за панелью в нише. И ванная станет аккуратной и стильной. А больше крутых идей смотри в моем телеграм-блоге.